Opel Zafira 2.2 турбодизель, коробка F35 с обычным сцеплением, стук КПП на холостых. Сейчас увидим, из-за чего он происходит. Так, сейчас. Это через лючок сцепления. То есть, ну, видно было первичный вал. И слышно, я думаю, было звон. То, что первичный вал болтается в сцеплении. Ну, в диске, в самом ведомом диске, в подпружиненной части. Так, теперь спускаемся сюда. Смотрим. Значит, ну, ступечка просто разобрана, 5-я передача. Видим первичный вал. То бишь вот он. Там соединен с диском сцепления. Сейчас сцепление, ну, как будто машина на нейтральной передаче. С подключенным к двигателю. Начинаем шатать. Сейчас я так, чтобы камера не дергалась. Все, первичный вал болтается в диске сцепления. И вот этими колебаниями мотора создает стук. Так, вот сейчас. Так это я рукой шатаю. Сейчас, чтобы камера не дергалась. Поэтому стучит это не коробка, стучит это сцепление. Можно еще раз продемонстрировать. Блин, у меня руки туда не залазят. Нет, так не могу сейчас. И снимать, и крутить. Потому что если даже сделать преднатяг, что происходит при преднатяге? Она будет туго крутиться и будет выть, коробка на конусах. Если туда подложить, ну то есть вернее убрать шайбы еще и затянуть подшипник, она просто будет дико выть, эта коробка на холостых. Она может не будет стучать какое-то время, ну пока подшипники будут туго крутиться. Она будет тихо себя вести. Но как только подшипники подсядут, она все равно будет стучать. И стучать не будет не сама коробка, а само сцепление.